Такое ощущение, что мне кажется, что мы с тобой кругами ходим. Ну вообще кругами ходим. Обратно? Не, ну собаки то же самое водят. Так не туда, пойдем обратно. Не, ну серьезно я говорю, такое ощущение, что мы кругами ходим. Мы до конца дошли. Чего ты? Все, мы в конце. Смотри, Дошли до самого конца. До упора попали. Короче, давайте выберем какую-нибудь комнату. Так, ребята, что это такое? Пластмассовая крошка. Ну и кто там лазит? Еще чей? Тихо. Кто тут? Молчи. Дай мне телефон. Там человек. Да никого там нет. Блин, стул какой, Серега. Блядь, ебать, он сука стогает. Нет там никого. Дверь. Блин, открылась. Тихо. дверь, закрылась. Тихо. Тихо. Пойдемте. Собака. Собака, мужики. Мамаша за своими пришла. Дышь, давай, скорее, блядь. Окно есть. Лучше не стоит тут. Давайте 5 минут тишины запишем. Так, давайте 5 минут тишины. И тут окно, блядь. Так, пошли. Это люди просят. Вот на единице зависло, видишь? Именно тут. Да, вижу. Так. Ну, шли, попробуй. Что это означает? Плохо. Это то, что это Значит, призрак, что ли, есть. здесь. Ребят, тут окно. Они не ушли. Двери закрыты. 5 минут тишины в этот раз максимально обрабатывались. Журчание я максимально обрезал и оставил только ответы, чтобы вас это сильно не напрягало, как раньше. Также я не стал делать повторы и указывать на тот или иной голос, как раньше, так как вы сами можете для себя сделать выводы по тому или иному голосу. Смотрите. Ребята, у нас время сейчас час ночи.
Записываем 5 минут тишины. Время пошло. Тихо. Души, если вы здесь есть, скажите нам что-нибудь. В прошлый раз вы говорили, что вас очень много. И вы смотрите, наблюдаете за нами. Это так? Возможно, у вас есть фамилии. Зовите их. Мы пытались через зеркало связаться с вами. Почему не было ответов на спиритбоксе? Какую помощь вы от нас хотите? Стоит ли нам вообще сюда возвращаться когда-либо? Как видите, 5 минут не получилось максимально разобрать. Но ответы были поразительные. Дальше мы двинулись записывать спиритбокс. Досмотрите, пожалуйста, видео до самого конца. То, что произошло, подвергло нас в шок. И в самом конце видео будет один странный момент. Я повторюсь, нас было 4. И за 3 часа пребывания на заброшке мы никого из людей не встретили. Вы спросите, почему не виден в кадре Егор? Он сам попросил особо его не снимать. Но его голос вы можете слышать. Ладно, дальше. Так, второй счет. Ребят, мы собираем сейчас донат на настоящий спиритбокс. В группе ВКонтакте есть сбор, пожертвования. Если кто сколько может, любую сумму мы примем. Спиритбокс стоит с доставкой в Россию 7000 рублей. Но, как мы уже говорили, это будет уже большой уровень в плане того, что приложение все-таки это не то, а именно настоящий спиритбокс уже будет давать больше результаты. Также спасибо всем тем, кто скинул деньги на донат. Мы собрали уже 2200 рублей, и я думаю, что в дальнейшем мы такими темпами соберем нужную сумму. Знаешь, что давай попробуем? Короче, делаем так. Вы стоите тут, я становлюсь сюда на один. Ты меня снимаешь. Давай. Да. Вот так, хорошо.
Мы хотим связаться с душами этого места. Если здесь есть души, ответьте нам. Если здесь кто-нибудь есть, ответьте нам. Души этого места, мы призываем вас. Явитесь к нам. Души этого места, мы призываем вас. Явитесь к нам. Души этого места, мы призываем вас. Явитесь к нам. Ответьте нам, вы сейчас здесь? Дайте нам ответ. Был ответ. Да. Как практик пускай демон вылетит. Если здесь есть демон или кто-то еще, почему он не проявился в зеркале? Ответьте нам. Ответьте нам, вы здесь? Нам нужны ответы. Мы вернулись для того, чтобы пообщаться с вами. Что вы хотите? Будет ответ или нет? Дайте нам ответ. Кто с нами разговаривает? Ответь нам. Нам нужно, чтобы вы нам ответили. Кто ты? Скажи еще раз. Как тебя зовут? Как тебя зовут? Дух ответил, как тебя зовут? Это не дух, это демон. Он не хочет разговаривать. Демон, ты сейчас здесь? Выходи сюда. Боится. Да маленький. Мы ничего плохого тебе не сделали. Ой, его. Тебе не нравится, да? Матюкай его. Выходи к нам.
Сейчас его, Давай, сейчас его, сейчас. Надо немножко пошуметь его массы. Ну, где? Серега? Тебе не нравится, когда тебя пугают, да? Ответь нам. Ну не причини себе боли. Выйди с нами на контакт. Где ты? Отзовись, ты здесь? Это что же место? Димки. О, Святко. Помнишь, Иван? Короче, начинал встречать. Что это было? Ответ. Это раньше. Вот он, дух. Наверное, прекращу. Слушай. Ну, давай. Мы здесь, выйди с нами. Что вы творите? Скажи нам. Чего? Тихо, тихо. Боишься. Андрей. Вырубай. Это щенки. Нет. Что? Сейчас кто-то стучал. Тихо. Так, Андрюх, наверное, будем закругляться. Мне кажется, кто-то нас палит. Ты думаешь? Да. Ходи. Так, нам надо выходить где, Андрей? Мне ходить мало. Вот В ту сторону? Или в обратно? где воздух идет? Нет, вот там еще. Мужики, нам туда. Ну, кто-то действительно стучал. Да? Ты слышал? Да я не глухой. А чему не глухой? Ну, это я... Мужики, тихо, молчите. Да нет, это было не совсем. Все тихо. Телефон держи. Сука, это щенки мешают. Пойдемте, валите, Андрей. Короче, валим. Глухой, стук был. Да хуй его знает, что это может быть. Не боюсь. Бабаха, в стену бубликом. В стену. Кто его откинул? Не знаю. Все, уйдем, Андрей. Откуда я знаю? Слышите, ребят, мужики? Чего? Выходим. Он стоял вот там. Мать. Отходи. Отходи. Здесь никого нет.
Какие эмоции после съемок? Ну что я скажу, ребят? Непередаваемые, конечно. Жестоко. Очень жестоко. Страшно, с одной стороны. А с другой стороны, как-то интересно. Кто хочет попробовать, но лучше этого не делать. Лучше этого не делать. Мы отсняли крайнее видео именно с этого дома. Следующее видео, мы надеемся, будет новый выезд, возможно, в другой город. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, делитесь видео с друзьями, вступайте в сообщество ВКонтакте, также вступайте в сообщество, паранормальное сообщество мы создали с другими видеоблогерами. Мы туда выкладываем, каждый видеоблогер выкладывает свое видео новое. Там очень интересно, ссылочка будет внизу в описании. Переходите, вступайте, добавляйте к нам друзья ВКонтакте, подписывайтесь на Инстаграм. Мы всех добавим, всем будем рады. Также не забывайте ставить колокольчик на Ютубе, чтобы не пропускать новые видео. Спасибо, друзья, что вы с нами. Всем пока. Приглядитесь к фотографиям, которые мы сделали на заброшке. Может быть, вы увидите что-нибудь странное. Если вы что-то заметили, отправляйте это нам. До новых встреч!